В очередной раз Санкт-Петербургский научно-исследовательский институт уха, горла, носа и речи на базе обучающего центра «Мозкадавер» провел практический курс для врачей-отоларингологов, который посвящен двум актуальнейшим проблемам в нашей специальности. Это ронхопатия или храп, а также синдром обструктивного апноэ, а также хронический танзелит. Мы на курсе постарались представить курсантам современную концепцию диагностического подхода к этим серьезным патологиям, а также продемонстрировали современные инновационные способы хирургического лечения обозначенной патологии с использованием новейших лазерных систем. Приглашаем коллег-отоларингологов на наши курсы, которые проводит Санкт-Петербургский НИИ-ЛОР. И в сентябре мы будем проводить интересный курс, который посвящен хирургической коррекции искривленной перегородки носа. Милости просим, уважаемые коллеги-отоларингологи. Вот наш лазер уже в 5-й раз приезжает на кадавер-курс по хирургии гортани и лор-органов, и в который раз аппараты показывают высочайшее качество разреза. Синее излучение для этих целей подходит как нельзя лучше. Щадящее воздействие на слизистую оболочку обеспечивается высоким поглощением крови, и впоследствии ускоряется заживление. Кадавер-курс был замечательный. Особенно понравилась практическая часть, где была возможность поработать непосредственно руками, изучить оборудование, режимы работы. Ну и в целом кадавер-курс здесь просто замечательный. В этом кадавер-курсе мне нравится то, что организаторы и спикеры обновляют свою информацию и исследуют трендам. Более затрагиваются актуальные проблемы и востребованные проблемы. Вот, скорее всего, мне больше это нравится. А из таких, советов или напутствий, хотел сказать, бы с инструментами немножко разобраться, и чтобы их было в большом количестве. Ну и все, вроде. Материал, он в более сжатом виде и самый необходимый. Вот выбор литературы, например, если мы самостоятельно будем искать такую литературу, наверное, мы год потратим. А здесь за полдня можно узнать практически любую тему. И плюс к этому сразу после теории уже идет закрепление практических навыков. Теоретического материала в виде закрепления практических навыков. Пятый раз я уже в Мозкадавере, каждый раз мы изучаем разные патологии, разные лор-органы. И каждый раз воодушевляешься, приезжаешь домой и продолжаешь работать с большим энтузиазмом. В Мозкадавере есть возможность освоить не только хирургические какие-то навыки, а также разобраться с анатомией, с расположением сосудов, нервов и так далее. В общем, я очень довольна и приеду еще не раз, уже 3 курса я себе забронировала, потому что для практики очень большое значение имеют вот такие курсы такого высокого качества. Благодарность всем сотрудникам этой компании и спикерам, которые очень щедро делятся с нами информацией. Благодарю. Мозкадавер, как всегда, себя высоко проявил, высокой организацией. Рекомендую всем
приезжать, усовершенствовать свои навыки, продвигаться в профессиональном мастерстве. Москадавер – это идеальное место для того, чтобы расти профессионально. Рекомендую всем. Хочу поделиться своими впечатлениями по поводу прошедшего обучения. Я осталась очень довольна. Особенно мне понравилась практическая часть. Конечно, из теоретической части я узнала много чего нового. Обязательно очень понравился центр. Обязательно сюда еще вернусь. Понравилось все. Особенно практическая часть. Конечно, уникальная возможность полученные теоретические знания применить на практике. Это, конечно, больше всего понравилось. Все вежливые сотрудники, очень внимательные, все здорово, все на высшем уровне. Здравствуйте, дорогие друзья! Я первый раз сегодня побывал на кадавр-курсе Москадавр, хирургическое лечение храпа. Очень сильно понравилась сначала теоретическая часть, а потом закрепляющая практическая часть. Больше всего порадовалось то, что можно работать своими руками, закреплять таким образом материал, который был усвоен на лекциях. Обязательно еще раз вернусь. Больше всего, естественно, понравились практические курсы, когда мы работали собственными руками. Учебный центр замечательный. Мне кажется, все тут необходимое для получения новых знаний, для повышения своей квалификации имеется. Здравствуйте, я врач из Узбекистана, Мухаммед Дашот Уткурович. Мне посоветовали ваш курс, мои друзья, доктора. Я впервые в этом курсе. Честно говоря, мне все понравилось, все на высшем уровне, и организация, и лекции, и профессора, которые нам читают лекции, и, конечно же, лаборатория кадавр курса, все на высшем уровне. Спасибо вам. Здравствуйте, меня зовут Станислав Александрович Ленивцев, город Екатеринбург. Приехал на курс кадавр по ронхопатии, по хирургии храпа, по хирургии миндалин. Скажу так, что занимаюсь этим вопросом, этой проблемой. Здесь же уже обучался. Приехал послушать другого профессора, понять, все ли мы правильно делаем. Услышал, что двигаемся в нужном направлении, для себя какие-то новые методики перенял, и с людьми пообщался. Очень интересно. Рекомендую тем, кто даже уже обучался, еще раз приехать и просто еще раз послушать.